Каминчик. Василий приехал за границу. Красота, тепло, счастье, вот дрова. Когда мы были на войне, то каждый думал о своей любимой или о жене. Ты думал о своей любимой или о жене. Я, конечно, думать мог, мы были голубой ее. Когда-то мне отдашь сердце свое, другому отдала сердце девичье свое, другому отдала. Василий просто служил в Афгане, и тут поэтому вот такая метка в Афгане. Такое делаем наколку пацанам, кто служил 83-й там и дальше. Это зона готовки, специи всякие, лета. Сковороды. Телескоп. Даже есть телескоп, можно посмотреть. Раз. Отсюда Джекер Лайсон сходишь. Куда? Подкрутить. Подкрутить проводки, мы же замазаться хотим. Ты подкрутишь и завтра баню добраться. По всему оргнюхли. Успеется. Видать вибрации. А все она успеется. Дать вибрацию. Всегда успеется. Всегда успеется. Порох не нюхай. Порох не нюхай. Это картина нарисована карандашом. Голая натушится. Жрец! Дай-ка сюда. Эй, Гяу! Зачем в гости не приходил? Осман ждал, зачем не приходил? За того берега решимо. Вот тебе не достать. Осман вам уширился, плохой уши, не жирный, зачем такой ухо? Эй, Урус! Эй, Гяур! Шайтан Гяур! Осман хороший, Осман храбрый! Ай, вот ты пролегала, я на тебе дорожка, брат. Пролегала, она все широкая, по чистому мелопаду. А это ж малыш! По чистому